Ну что, всем привет! Привет все рыбаки, привет все любители тематики мотобуксировщиков. Мы, как и обещали, сегодня у нас 6 января, рождественские праздники. И мы, как вам и обещали, мы рванем сегодня на рыбалку на реку Волга. Сегодня у нас ряды немножко наши поредели. Вот. Сегодня у нас старший мастер сборочного участка присутствует, Валерий. Здравствуйте. И наш руководитель нашего предприятия, Сергей. Вот, так что, как говорится, заводи, поехали. Ну что, вот мы приехали на место дислокации. Дмитрий уже здесь с 6 часов утра, чтобы мы в процессе, скажем так, не ловили перед вами рыбу. То есть он у нас приехал заранее. Сейчас мы там покажем, как он там занимается рыбалочкой. Вот. Ну и давайте в первую очередь вообще скажем, какие мы мотобуксировщики взяли сегодня. Потому что основной у нас главный персонаж этого видео все-таки мотобуксировщик Бурлак. Ну, так как видео посвящено у нас рыбалке, мы взяли два ярких представителя из семейства мотобуксировщиков по модельно именно для рыбалки. Это мотобуксировщик разборный и мотобуксировщик, еще раз, как и в прошлом видеообзоре, это комби 6,5 лошадиных сил редуктор. Вообще, что нужно для рыбалки в мотобуксировщиках? То есть, какой же все-таки мотобуксировщик оптимален для рыбалки? То есть, что нужно? Это в первую очередь тяга, которая достигается 15 лошадиных сил, двигатель с вариатором, это и, соответственно, 500-я гусеница, ну, минимум 1250, максимум 1450. Вот. Чем интересен мотобуксировщик именно разборный? Ну, давайте мы сейчас вам покажем принцип, вообще конструктив данного мотобуксировщика. Вот у него такие два барашка. Сняли два барашка, скидываем тросик газа здесь. В общем, разбираем мы мотобуксировщик разборный. Сняли тросик газа. Тут у нас ключи уже сразу же. Все, давай, снимаем цепочку, скинул. Давай, скинули цепочку. Давай, вынимаем. Да, пальцы все-таки нужны, он же все-таки старший мастер сборочного участка. Как без пальцев? Так, давай дальше. Вынимаем, показываем. Так, смотрим. Все, вся трансмиссия вместе с двигателем. Вот, давай, опускаем на такой площадке. Здесь можно руль, вообще его снять, тоже снять. Ну, а можно, в принципе, и не снимать. В общем, смотрим. Вот она такая рама. Ее можно убрать абсолютно в любой автомобиль торцом. А вот эту конструкцию вот, можно положить клееночку на сиденье автомобиля и убрать просто на заднее сиденье любого автомобиля. По итогу мотобуксировщик и 15 лошадиных сил, оптимальная тяговитость, и с вариатором, и 500-я гусеница, и он убирается в любой автомобиль. Поэтому именно этот мотобуксировщик приветствуется и самый популярный среди рыбаков. Потому что его легко перевести. И он тянет. Классно. Ну и давайте подойдем ко второму мотобуксировщику. Цена его в рознице где-то 80 тысяч рублей. Его фишка в чем заключается? Сейчас мы не будем его разбирать, хотя в принципе по идее бы надо. Вот, он идет в комплектации вместе с лыжным модулем. Весь лыжный модуль вот на таких вот барашках. Вот, еще раз говорю, лыжный модуль в комплектацию идет. И здесь есть две комплектации. Либо 6,5 вариатор, либо... Ой, вернее 6,5 редуктор, либо 9 лошадиных сил вариатор. Вот, мы пошли, еще раз скажу, как в прошлом видео, в разрез общественному мнению. Мы взяли слабую модель, 6,5 редукторный мотобуксировщик, для того, чтобы показать его в реале в таких полевых условиях. Вот. Чем он интересен, если кто подписан на наш канал, на Бурлак, двигатель находится так же, как и здесь на салазках. То есть мало того, что весь лыжный модуль разбирается просто вот так вот и отдельно лыжи, то есть можно убрать. Вот. И двигатель тоже снимается с салазок, и остается просто рама мотобуксировщика. Рама весит 44 килограмма, если мне не изменяет память.
И по итогу данный мотобуксировщик тоже, но уже вместе с лыжным модулем, также можно убрать в абсолютно любой автомобиль. Ну и для рыбалки, тот, кому некомфортно трястись в санях, то есть может спокойно сидеть на данном мотобуксировщике, ну уже как на снегоходе. Поэтому, как говорится, в бой. Мы сейчас уже загружаемся, то есть прицепляем сани и уже поедем на Волгу. Вот, смотрите далее, будет интересно. Ну что, приехали мы на место дислокации. Прямо вот мост через станцию Волга. Так мы немножко попозже про него, про это все поговорим. Тут вот все собрались. Вот, Сергей. Вот. Место сбора. Сергей, вообще скажи, что это такое вообще? Это от ветра. От ветра. Защита. Ну, у вас тут, я так понимаю, это вы тут лунки везде. Сейчас вот Дмитрий пошел там лунки делать. Я не рыбак, поэтому не судите строго меня. Вот. А это у вас тут место такое сбора, да, дислокация. То есть вы здесь как бы все свои чай пьете, то есть это все. Ну что, тогда мы пошли, короче, ставить лунки. Вот, с Сергеем сейчас. И, соответственно, по пути мы сейчас все это дело поснимаем. Поэтому смотрим дальше. Ни хвоста, ни чешуи. Подходим мы к Дмитрию. Вот он у нас работает в компании Снегоход Сервис. Так, Дмитрий, я так понимаю, луночки делает. Дмитрий, он у нас с 6 утра сюда приехал заранее, чтобы нам продемонстрировать вообще рыбалку на Волге. Вообще скажи, видео, наверное, будет интересно рыбакам из других регионов, потому что дислокация, вообще дилерская сеть у нас большая по всей России. То есть, ну и рыбаки во всех регионах. Вот, вообще сейчас вот у нас январь, 6 января. Вообще толщина льда сейчас у нас на Волге сколько примерно? Вот. Примерно 30 сантиметров. 30 сантиметров. Нормально? То есть на машине можно выезжать 30 сантиметров? Да. На машине уже можно выезжать, но мы выезжаем на мотособаках. Вообще скажи, сейчас вот ты на рыбалку приехал. Вообще рыба какая клюет? Вообще что? Вообще я приехал за хищником. За хищником приехал. Ну, в данный момент за щукой. За щукой. За щукой. Вообще ловят судака сейчас. Ну, судака на глубинах ловят. Судак здесь, там здесь, поглубже, да? Да, здесь до 12 метров, 12-16 метров глубина. Дмитрий, я знаю, что ты потомственный рыбак, у тебя отец рыбак, у тебя даже билеты, я вот не совсем компетентен, там билет, да? То есть все у тебя все есть. Вообще скажи, открой нам тайну. Короче, есть ли у тебя какие-то такие секреты вообще, вот в нынешний, вот сейчас вот январь, да, то есть ты приехал за хищной рыбой, то есть какие-то вообще фишечки твои личные? Открой, поделись. Ну, фишечки, какие фишечки? Только по поводу глубины могу сказать. Может быть там какие-то там приманочки, там что-то вообще как... Хищнику приманочка не важна. Без разницы. Да. Единственное, что живец. Живец. Какой живец? Допустим, в каждом, как сказать, не водоем. Ну, каждое место, где рыбачат, место, да. Дислокация, да. Щука то есть предпочитает разную рыбку. Здесь на плотву. На плотву, да. Здесь у нас плотвы нет. В данном случае вот у нас и карасик-то карасем назвать нельзя. Вот. Купили карасика вот такого. Снимаем. Ну, такого карасика, соответственно, и рыба будет. Не чуть больше этого карасика. То есть поменьше. То есть да, это без рыбы и рак рыба. Ага. То есть проводим прямую параллель, в общем. Чем больше наживка, тем больше рыба. Вот. Так, смотрим. Вот. Это что у нас, как называется вообще? Это жерлица. Жерлица. Не каждый рыбак просто ставит ее правильно. Некоторые там заглядывают в лунку, сидят, смотрят. Глубину можно легко
померить. Давай расскажи вообще, как вообще, ну вот, фишки какие-то. Если Вот. ты говоришь, не каждый рыбак, Ну вот, я показываю. начинающим рыбакам. Берем, да? Грузик у нас упал на дно. Вот сейчас он, вот все, он на дне. Поднимаем до воды. Подматываем. Надо, чтобы живец был над дном. Вот примерно вот такое расстояние, на сейчас сантиметров 5 над дном. Зафиксировал флажок. Все. То есть я могу сейчас спокойно ставить, и приманка у меня не будет ни лежать на дне, ни Ну что, давай тогда. на Давай высоте, какая нужна будет сразу. находиться. Да. Ага. Так, посадили карасика, отпустили его в вольное плавание. Так, все, видишь, лесочка ходит, то есть он гуляет. Я так понимаю, когда Хищнику это... будет поклевка, то есть Поклевка, флажочек щелкнет. Да, флажок выстрелит, и мы увидим, что поклевочка есть. Ну, надеюсь, сейчас... Вот такие вещи. Еще раз, как называется-то? Жерлиц. Жерлиц. Самодельные есть вообще, люди делают? Делают, сами, делают да? То есть это у тебя, я вижу, покупная, да? То есть есть. Вообще, еще вот вопрос, наверное, будет очень многим интересен рыбакам для комментариев, для обсуждения. То есть ты рыбачишь, наверное, каждые выходные, да, то есть ездишь, ну регулярно. Стараюсь. Да, то есть, вот, ты скажи, пожалуйста, вот рыбнадзор, вот такой злободневный вопрос для рыбака. Вообще рыбнадзор именно вот у нас на Рыбинском водохранилище, вот здесь вот на реке Волга. То есть как вообще, то есть какая ситуация? На реке, ну конкретно здесь, так, периодически проезжают ребята. Смотрят, Периодически проезжают. смотрят. Критерии какие? То есть может быть в разных регионах критерии разные для по рыбнадзору? То есть, Ну вообще, там, если брать судака, щука, там, ну, от 40 сантиметров, то есть меньше 40 что? ну, либо штраф. Штраф, да? хороший, да. Штрафы, то есть у нас, то есть четенько, да, то есть они отрабатывают Да. этот момент. Ну, То есть лучше- лояльности как таковой нет. Не, я Да, просто ну, к чему лучше не спрашиваю. шутить. Да, лучше не шутить. Я просто к чему спрашиваю, просто, например, так как мы снегоходчики, да, то есть на снегоходы они ПТС, да, документы. То есть, ну, многие регионы северные, то есть они говорят, а зачем нам вообще документы? То есть у нас снегоходы там Салехард, они прямо стоят у дома, то есть мы на них катаемся, у нас ни документов, ничего нет, то есть мы спокойно. То есть где-то, конечно, здесь проверяют, да. То есть, соответственно, я думаю, может быть и рыбнадзор везде в разных регионах, он будет по-разному. То есть, ну, у нас вообще как, жестко? Вообще, это, то есть рейды регулярные. Рейды-то регулярные, ну как регулярные? Бывает. Бывает, попадаются, да? Да. Вот. То есть, То есть, вот, говорю, за шнурка, ну, 3000 можно схватить. 3000. Да, То есть они прямо подъезжают, то есть открывают у тебя, да, то есть Да. ты им показываешь там все дела. То есть, Да, а всё так на глубине 15-20 сантиметров. Ставимся, вот конкретно сейчас. ага, рыбаки поймут. Есть какие-то ребята там на больших глубинах там ставятся, метр, два. Я ставлю 15-20 сантиметров. Вообще, как Вот, вообще... вот здесь, в этой конкретно Ага. линии. Скажи, то есть вот здесь заводь такая, то есть, ну вот здесь вот щука, да, я так понимаю, вот у тебя уже все места твои прикормленные, да, то есть рекомендации какие, вот, где лучше ловить. Вообще, например, здесь вот тростника очень много, у меня здесь просто дача. Ага. Здесь вот такое место, ну я не скажу, ну короче, тут илистое такое оно. То есть вообще, скажи что-нибудь, где лучше там щуку, там, где лучше там карась там или еще чего там. Щука лучше там? в водоеме. В водоеме. Я тебе так скажу. Я, короче, с глупой, Рыба наверное, есть везде. я всегда. не рыбак, я задаю немножко глупые вопросы, наверное, в комментариях будут писать, поэтому строго не судите. Видео снимаем для вас. Вот. Ну вот, что, Дмитрий нам немножко рассказал. Вот. Сейчас мы покатаемся на мотобуксировщиках, съездим там еще к мужикам. Кто как там. померить. Давайте Вот. здесь поснимаем. Самодельная такая штучка. Дно льда. Ага. Каждое отделение 5 сантиметров. 5, 10, 15, 20. Во, нет, здесь глубоко. Здесь мы ставиться не будем. Ну, по мне глубоко. Кто-то, конечно, может поставился, но я здесь не буду ставить. На, поменьше человек, да? Ручным буром пользуетесь, да? А? Ручным буром пользуетесь. Я знаю, что шуруповерт ставят. Да, есть такие. Вот. Почему шуруповерт не используешь? Не хочется заморачиваться, аккумулятор садится. Да не садится. Дорого и держится. Дорого не зачем. Ну тут 30 сантиметров, все. Молодой парень спокойненько будет.
Ну, можно на 25. Ради эксперимента. То есть 25. Так, еще раз скажи, 25 сантиметров. Я ставлю 15-20 сантиметров. То есть, Ну, и там экземпляры, если щука, ну, 4 килограмма спокойно влезает. ага, 15-20 сантиметров. Все, понятно. Так, сейчас что мы будем делать? Ставить следующую. Сейчас почистим булочку. Опять же, каждый рыбак по-своему. Кто как привык. Мне так нравится. На таких глубинах ловить. И экземпляры хорошие попадаются. И место хорошее здесь. Место здесь душевное. Да. Кстати, смотрю, не так много здесь рыбаков вообще. Понимаешь, киприта здесь мало. В основном быка, берша ловят ребята, окуня. Я что-то мне как-то ближе щука. Так, вот тушки, видишь, полосочки. Ну, это сам нарисовал, чтобы поклевку лучше видно было. Потому что если флажок сработал, бежишь, тут уже видишь, крутит она, не крутит. То есть есть рыба, нет рыбы. Все, флажочком зафиксировал. Спокойненько уже насадил. Ну видишь, живец такой, что не повезло с живцом. Почему не повезло? Маленький? Маленький, да. То, что было, то купил, Да, то взял. так спонтанно, да, вчера собрались, поехали. Заранее, который был подготовленный, он... Ну что, Дмитрий, Сказал, жить долго. да, Дмитрий с Сергеем пока ставят жерлицы, а мы возвращаемся к главному персонажу нашей рыбалки. Это мотобуксировщик Бурлак. Сейчас мы сделаем некие заезды, то есть покажем, как он ведет себя вот здесь вот на Волге, вот в таком вот снегу. Тут немножко уже подтаявший лед. Вот. Поэтому давайте мы к мотобуксировщикам вернемся, то есть и покатаемся. Смотрите, чем у нас занимается Валерий, старший мастер вот, сборочного участка. Вообще у нас здесь катковая подвеска. Снег очень, воды очень много. Вот видите, здесь лед. Он был подтаянный. Прямо куски туда забились. И мы тут просто, если мы сейчас здесь встанем и где-нибудь около часика, там полчасика поснимаем, все этот лед превратится прямо, ну, прямо в такие куски, будет очень тяжело обратно возвращаться. Поэтому вот не забывайте так вот обслуживать, не то что обслуживать, а не забывайте просто чистить подвеску ее, когда вы приедете уже на рыбалку. Вот. Ну и не забывайте тот момент, скажу как обычно, вот Александр оператор мне подсказал, вот, о том, что подвеска на мотобуксировщика Бурлак, она унифицирована, то есть легко поменять катки на склизы. И в принципе я вам скажу, что их нужно иметь даже как летнюю и зимнюю резину. Короче, если вы знаете, что снега очень много и тяжело будет ехать, поставьте, ребята, склизы. Потратьте там 1000-1500, поставьте склизовую подвеску и спокойно катайтесь. Вот. Не надо насиловать технику. Подвеска, еще раз повторюсь, на бурлаках она унифицирована. На склизах намного легче. Все, мы вот почистили, мотобуксировщик вот он мне палку дает. Сейчас вот мы флаги здесь выставим, пофотографируемся, немножко пообщаемся. Вот. Как-то так. Так, ну что, вот мы добрались до моста на станцию Волга. То есть где-то наш путь, сколько, километра 1,5-2 тут мы проехали, да? Выставили мы для памятного фото флаги. Давайте немножко исторического момента, как я люблю. Вообще,
очередным небольшим, но все-таки важным таким моментом можно гордиться. То есть вот этот мост на станцию Волга, он строился в 1869 по 71 год, 1871 год, и это второй мост в России вообще через Волгу. Первый был это в Твери, а вот этот именно второй мост. То есть вот наш вот этот небольшой мостик. И смотрите, еще какой момент обязательно хотел сказать. Вот у меня там дача, да, и вот эта вся береговая, это важный стратегический момент был во Вторую мировую войну. Вот. И здесь шли ожесточенные бои вообще в воздухе. Вот эта вся береговая линия была вся сплошь усыпана зенитками. И если вы здесь вот кто-то проедет, особенно вот черные копатели или тому подобное, здесь все вот эти места, они просто избиты в рытвинах. То есть здесь либо окопы, либо... То есть дзоты какие-то там, зенитки везде, тут все бомбежки, то есть все так изрыто. То есть это наше наследие Второй мировой войны. Вот. Ну еще раз скажу, что вот этот мост, именно второй мост в России, вот, после Тверского, именно через реку Волга. Поэтому этим моментом тоже нам можно гордиться. Гордиться так же, как и нашими мотобуксировщиками Бурлак. Вот. Ну и сейчас мы для вас уже сделаем, прямо вот сейчас мы находимся... Ближе к мосту нельзя подъезжать, это стратегически важный объект, он охраняется. Сейчас вот мы здесь, такая панорама красивая, сделаем несколько таких показательных заездов, то есть и покажем вам эксплуатацию в реально полевых условиях наших мотобуксировщиков Бурлак. Так, ну что, давайте мы... Еще раз скажу, приехали сюда для памятных фотографий. Ну и пользуясь моментом, потому что видео у нас посвящено в первую очередь эксплуатация мотобуксировщиков для рыбалки. То есть в частности это наш мотобуксировщик Бурлак М. Вот Валерий, давайте зададим ему пару моментов. Вообще уже 158 раз уже все оговорены эти моменты по обслуживанию мотобуксировщиков. То есть замена свечей, там подшипники, еще какие-то моменты. Валер, давай я тебе задам, ты как человек у нас уже очень давно работаешь на предприятии, вот, и считаешься таким самым таким сборщиком лучшим. Скажи, пожалуйста, вот есть ли какие-то больные места у мотобуксировщика при, ну, предположим, при эксплуатации после 3-4 лет? Ну, там вот подвеска, там это все понятно, то есть какие-то есть еще вот моменты, то есть на что нужно обратить внимание человеку после там 4 лет эксплуатации мотособаки? Может быть, там что-то с рамой происходит, там, или еще что-то, там, швы, там, еще какие-то моменты. То есть зачем последить? Потому что Григорий регулярно там выкладывал видео у нас по обслуживанию там подвески, катков, там вот подшипники там и тому подобное. То есть что по раме, там вообще еще что-то, какие-то моменты. По раме что может быть? Ну, краска скалываться, низ рамы, там. При биении, да? Ну, там, да, лед попадаться будет, там. По сучкам ездим везде, ну, где попало там. В основном, ну, цепь может разбить ее уже так со временем, можно поменять. Ну, это цепь, это понятно. То есть основной, в принципе, ничего такого, как бы особо... Болтики менять, ну, вот иногда. Метизы поменял, то есть там... И, соответственно, смотрим по лакокрасочному покрытию. То есть, ну, как правило, наверное, лучше использовать краску типа Раптора или там еще что-то по ржавчине. Подкрашивать, да. 3 в 1, Ну, то есть подкрасить. То есть, посмотрел швы тоже там какие-то прокрасил, то есть все этот момент. Ну, в принципе, можно констатировать тот факт, что после 3-4 лет эксплуатации, кроме как обслуживания текущего, то есть техника, ну, не требует ничего. Ну, да, подкрашивать ее. Да. И... Ну что, спасибо вам за ответ. Вот. Давайте мы сейчас вот еще раз покажем уже в реальных таких полевых условиях мотобуксировщик 6,5 лошадиных сил, редукторный. Вот, давай, Валер, ты меня провезешь, заводи мотобуксировщик. Снег у нас, ну, какой, смотрим. Снега не так много, где-то там побольше, вот мы буквально 3 метра сейчас отъедем. То есть, а там вот мокрая такая каша, жижа. Say
Давай, тормози. Ну что, давай заглушим мотобуксировщик. Ну что, в принципе, с поставленной задачей мотобуксировщик справился. 6,5 лошадиных сил, редукторный. Ну, вот я около 100 килограмм веса. Сколько у нас, Валера, там? 89,5. Вот. Ну да, где-то килограмм 150 он спокойно, грубо говоря, тянет вот со своей авоськой. Поэтому не забывайте о том, что еще раз скажу, что этот мотобуксировщик продается в комплекте вместе с лыжным модулем, и конструкция его полностью разборная, он убирается в абсолютно любой автомобиль. Поэтому давайте мы перейдем уже к другому нашему персонажу, и сейчас мы вам покажем в реале, в полевых условиях, мотобуксировщик разборный 15 лошадиных сил. Ну что, давайте мы сейчас, скажем так, слово и вообще действия предоставим нашему руководителю Сергею. То есть вот сейчас у него в руках мотобуксировщик разборный, 15 лошадиных сил, вариатор. Смотрим, сколько здесь снега. Вот. Снега не так много, ну сколько здесь, метров 15, да? Дальше вот здесь вот лед, прямо такая кашица где-то есть. Давай сейчас мы покажем, сколько он тащит. Я, наверное, прыгну тоже на эти сани. Вот. Я думаю, Сергей, наверное, 15 лошадиных сил покомфортнее, наверное, да? В отличие от 6 редукторных. 6, да, 15 лошадиных сил, рабочая лошадка, хорошо тащит груз. Вы сами могли сейчас убедиться. Если один человек едет, то он любой груз, в принципе, утащит, где он сможет только проехать. То есть... Я думаю, что здесь, если бы даже еще человек бы прыгнул, в принципе, спокойно бы он протащил. То есть все зависит, конечно, от того, что вы хотите от этой техники и в каких конкретно условиях. Для рыбалки, конечно, это милое дело, да. В принципе, 6,5 для одного-двух людей. Вот. Но там еще фишечка заключается в том, что там в комплекте идет лыжный модуль. Вот. Здесь, конечно, лыжного модуля нет, но это вот такая полноценная рабочая лошадка. Она удобная по своей конструкции. Ну, 15 лошадиных сил есть 15 лошадиных сил, 6,5 это есть 6,5, то есть чудес не бывает. Вот. Еще что-нибудь есть? Машина, которая, в принципе, в обслуживании минимально нуждается, что уже было сказано. Эта машина вариаторная, то есть вариатор здесь бурановский, соответственно, вмешательство человека здесь вообще не требуется на всем протяжении его эксплуатации. И еще я вам скажу один момент. В прошлом видео я уже это заострял. Внимание, ребята, не поступайте так, как поступаем мы. У нас продаются чехлы на двигателя. Эти двигателя это стационарные двигателя. Только мы в России придумали тематику мотобуксировщиков, и мы их нещадно эксплуатируем на рыбалке, на охоте и тому подобное. То есть у нас продаются чехлы на двигателя, то есть есть из негорючего брезента, есть обычный, классический. То есть обязательно нужно в минуса все это обливать силиконом, тросики газа, чтобы не было, да, самохода, да. То есть двигатель нужно обслуживать, вот, и ставить чехол на двигатель, чтобы вот эта крошка, снег, все это не забивалось, а потом вы, отъехав там километра 2-3, у вас там и самоход, и еще что-то. Поэтому за техникой нужно обязательно следить. Вот. Ну, а мы поехали дальше. Сейчас мы уже ближе к нашему Дмитрию и к его компании поедем. Посмотрим, что он там наловил. Еще пообщаемся по рыбалке. Посмотри, давай, Александр, сними вот такую панораму. Красиво. Давайте. Еще про температуру мне сказали, что сегодня, в принципе, минус 10 и температура очень благоприятная. Здесь поволе. Здесь, наверное, да, ну минус, наверное, 13-12. Вот такая панорама Волги. Красота.
Так, смотрите, мы приехали, вот, ехали, короче, и приехали. Вот у нас такая каша мокрая. У меня, благо, сапоги не промокают. Видите, вода. Вот, у нас едут вот двое в санях, и я впереди. Конечно, достаточно тяжело. Вот, смотрите, снег какой, да? То есть, вот, сейчас мы, соответственно, из этой воды будем выезжать. Короче, мы приехали на место дислокации на мотобуксировщиках. Дмитрий, видите, как ломанулся к своим флажкам. Судя по всему, там что-то сработало. Короче, идем. Сейчас мы посмотрим, что там у него выловилось. Я думаю, осетр. Что еще здесь может быть? Дельфин, да. Короче, ну вот флажочки здесь не сработали. Вот если посмотреть, да. То есть, а здесь что-то есть. О! Смотрите, чтобы не было, Ну какой живец. да, чтобы не было такого, что скажут, что вот где-то там в магазине купили. Живая, дрыгается. Смотрите, А, ее уже кто-то покусал, короче. вот на такую, да, рыбку клюет. Экземпляры побольше. Вот. Ну, значит, система у Дмитрия работает. Мы пока там сколько, часика полтора там снимались, катались. Вот. Такую щучку. Че, бедняжка. Короче, дышит недовольная. Ей, наверное, что-то не нравится. Вот. Ну что, за следующим, да? За живцом. Вот что это за щучка. Щучка. Маленькая щучка. Все, мы вернулись на место нашей дислокации. Вот эти две щучки. Какую щучку сейчас-то мы доставали с тобой? Вот эту? Да. Маленькую? Да. О, они тут. Это что-то какая-то... О, дрыгается. Вот. Дмитрий, вообще вот по размерам, по их так называемым характеристикам, вот это можно вообще? Вот эту мы отпустим. Вот эту нужно отпустить. Да, сейчас отпустим. Дмитрий, как правильный рыбак, сказал, что эту можно взять, а эту по правилам. Можно взять? По идее, тоже бы, конечно, неплохо отпустить, но так как сегодня день не задался, надо что-то детям привезти, хоть показать. Да. Но в дальнейшем, конечно, такого делать не будем. А эту маленькую отпустим. В общем, у нас рыбачат по правилам, по нормативам. Поэтому претензий с надзора к нам, наверное, нет, да, Дмитрий? Я думаю. У тебя там что-то еще Там, есть? там живец. А, живец. Вот такой живец. Вот такой вот живец. Что можно? Как на такого живца поймать что-то больше? Живцом сегодня не повезло, поэтому довольствуемся. Вот такими... Чем больше живец, тем больше рыба. Как больше? Ну, хотя бы сантиметров, не знаю, 70. Ну что, сегодня порыбачили, накатались. Сейчас мы собираемся уже домой. Вот, покажем вам, как я уже сказал, красоты нашей природы. Вот. Ну что, Дмитрий, огромное тебе спасибо, Вам спасибо. вот, за информацию, за то, что нас пригласил на рыбалку. Вот. Всем до свидания. Я думаю, до весны. Весной будет. Вот. Экземпляры получше. Да. Обязательно мы еще на весеннюю рыбалочку с тобой скатаемся. Вот. Ну что, а мы собираемся уже на наших мотобуксировщиках Бурлак домой.
Мы вот ехали обратно уже «Газели», для того, чтобы уже уехать с рыбалки, закинуть наши мотобуксировщики. И нам пришла мысль, такая идея, поэксплуатировать вот реально в таком, ну я не знаю, глубокий, не глубокий снег сейчас. Ну вот такой какой-то рыхлый снег. Сейчас мы здесь прокатимся прямо по лесу и покажем вам в таких реальных лесных условиях наши мотобуксировщики «Бурлак». Давайте, сейчас вот на нем поедет Сергей, вот, 6,5 редукторный мотобуксировщик, вот, а я поеду на 15-шке вариаторном, вот. Вот. Здесь у нас вот такие овраги, сейчас мы сделаем экшен-видео, так что, как говорится, от винта, поехали. Ну чего, как? Тяжковато? Да, 6,5 тяжело идет, ему тяжело эти подъемы, снег. Его как бы среда небольшой снег, один человек и любой груз с собой в принципе утащит. Ну это техника для рыбака, чтобы приехал на рыбалочку и с точки А в точку Б спокойно закинул свою авоську, собрал этот мотобуксировщик, ну и спокойно доехал уже до луночек. Вот. Жестоко. Сейчас вот мы вам покажем, как нужно жестоко эксплуатировать технику. 15-шка, вариатор. Маленькая авария. Не рассчитали мы. Как я вам и говорил, техникой нужно уметь управлять. Ну вот погоняли. Для двигателя 15 лошадиных сил вариатор. Это снег не снег. В принципе, даже не очень интересно кататься, вот, потому что он преодолевает все очень-очень легко. Я думаю, что еще человека 2 можно было сюда закинуть, и он спокойно бы так же ехал. Поэтому собираемся, поехали. Так, ну что, приехали мы уже к конечной точке. Сейчас мы загружаемся техникой и сейчас уже поедем обратно. Ну, давайте подведем вообще итоги нашей рыбалки. Вот. Цель была не только показать именно процесс рыбалки, но самое главное показать процесс эксплуатации мотобуксировщика «Бурлак» на рыбалке. Вообще, ну, конечно, давай, Сергей, скажи, ты эксплуатировал 6,5 лошадиных сил редукторный вот этот комби. Скажи свое мнение вообще, как, что? Ну, 6,5 сил.
комби, он удобен для одного человека, для передвижения одному человеку. Он достаточно легкий, маневрировать на нем легко. То есть где-то застрял, повернуть его, подвытащить, это все очень легко. По сравнению, конечно, с тяжелой машиной более. То есть если человек рыбак один, живет в сельской местности, выезд на водоем, самое оптимально для него будет. Это вот очень удобная машина. То есть спокойно из точки А в точку Б Да. проехал. Да, огромный плюс, даже сравнивая вот обычный буксировщик и буксировщик с лыжным модулем, это то, что сел и поехал. Не надо нигде стоять, не где-то присаживаться, еще чего-то. То есть, если, например, проехать километров 5-10, соответственно, легче ехать просто. Ну, как положив- говорится, лучше тихо ехать, чем идти, Совершенно да? правильно. Вот. Поэтому, вот. Ну, а что касаемо 15 лошадиных сил, вот этот вариаторный, разборный, ну, тут, в принципе, по большому счету говорить нечего. Вот эта позиция, она уже избита годами, все уже все знают. Тут нам была цель просто показать, что вот он вот такой разборный, что он оптимален для рыбаков. То есть, особенно живущих в крупных мегаполисах, то, что, как вот мы с Валерой показали в самом начале, спокойно разобрал, кинул его в машину и приехал. То есть, он, да, тянет там 3 человека спокойно, то есть всю поклажу. Вот, он, конечно, да, то есть, такой некий танк. Вот. Ну, что хочется еще сказать, то есть, вот была такой период, Александр, вот, оператор снимал, мы попали в такую кашу, такой вот на Волге, да, было. Тут, наверное, 6,5 было ему немножко тяжковато, да, было? Да, он потяжелее шел, конечно, и редуктор, и мощности двигателя, конечно, не хватало. Вариатор бы все это обыграл, но опять же, мы ехали вдвоем. Ехал бы я один, было бы все намного легче и намного проще. Но по итогу, немаловажный такой момент, по итогу, что хочется сказать, обе машинки прошли испытания, то есть на 5 с плюсом, я бы даже так сказал. То есть ничего у нас не сломалось, кроме как обычного волокуш. Мы сейчас обычно приедем на базу, ну и там после праздников директор нам скажет, ну опять съездили, опять все волокуши переломали, опять одни ущерб, убытки. Поэтому накатались, нагулялись, нарыбачили, вот. Ну и собираемся домой. И в завершении, как обычно скажу, подписываемся на наш. Вот смотрите, на чем катаются. Вот мы на вот собаках, они катаются. Вот так вот катаются люди. То есть им даже двигатель не нужен никакой. Вот. Подписываемся на наш канал. Вот, еженедельно у нас выходят видеообзоры по техническому обслуживанию мотобуксировщиков, ну и о всех новиночках вот, нашего предприятия. Поэтому смотрите далее, будет интересно. Бурлак М. Верный помощник в любимом деле.